Привет, с вами Даня, и сегодня новое видео мое, на котором я вам покажу свою самоделку на сумасшедший в лесу. Я название сам придумал, так что в комментариях мне ничего и не думайте писать, потому что название я сам придумал. Сначала у меня здесь дерево небольшое такое, потом кустик и еще одно дерево. Полицейские, исследователь с картой с автоматом. Давайте я все поверну. Сейчас. Отсоединяем. И вот здесь мы видим то, что они приходят по такому лесу. Сумасшедший в лесу называется, потому что они приходят по лесу. А в лесу видят, то, что здесь происходит. А здесь происходит вот это. Вот два сумасшедших, два главных героя. Главные герои это полицейские и вот эти. Два еще одних главных героя. Простите, что так размазано, сейчас сфокусируется. Вот фокус. Все. Вот лицо я взял из Лего Ниндзяго. Да, так что не спрашивайте. Потом лицо Кая я тоже взял из Лего Ниндзяго, кому интересно. Саблю я взял из пиратов. И тело просто из Лего старого одного. Давайте уберем фигурку и посмотрим скелетов. Это обычные скелеты, которых я разобрал. Одного там часть поломанная. Ну ладно. Здесь валяются скелеты и сумасшедший. Костер у них тут горит. Вот. Камешки типа. Камешки здесь типа вот такие вот. И скала. Там еще один камень, на котором дерево типа растет. Это мне просто не на что было поставить и высить. Делать выше дерева у меня не получилось. Поэтому пришлось делать так. Да. Также здесь море. Не море, а типа ставок или речка, пруд. Нет, скорее пруд. И вот вторая часть этого всего. Вот так вот прикрепляем, и самоделка готова, в принципе. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Всем пока!